Здравствуйте, товарищи! Андрей Борчук говорит Саргон. Время 6, уже темнеет. Где ты? Вот он, Саргон. Вот этот говорит, да? Не хочешь говорить? Ну не говори. Итак, я показываю вам зону костровую. Это подобие, такая импровизация, костер-мангал. А соорудили мы из диска. Затем сделали вот такие вот сидушечки. Будут еще поджопники специальные, чтобы можно было спокойненько посидеть у костра, поговорить, помечтать, покурить. Может быть даже, взрослым. А также приподнялись тут, пометали. Одной вам хватит. Запросто одного щита, одной мишени этой. Вот. А в плане масок, господи, не надо никаких масок. Здесь зона специальная, антисептическая. Вот эта вот хвойная масса, она ликвидирует всю ковидлу. Господи. Ой. Итак, ребята, вот приехать посидеть у костра. И когда, допустим, ветерок, мы берем вот этими щитами, огораживаем вокруг, чтобы ничего спинку не продуло, не дай бог ни туда не подуло, или дым не задуло, чтобы было вам здесь комфортно. Тем более, вон там есть туалетик. А в домике в нашем можно сварить кофе. Да и тут классно на костре будет пожарить, что надо, и заварить, что нужно. Итак, welcome. При желании добро пожаловать. Мы уже тут испытали, испробовали, в общем-то, нам понравилось. Тем более, вон с той штукой интересная. Вот это можно, сюда можно метать в любую погоду. Вот что интересно-то. Воздух свежий, ветерок. Ладушки, всех вас люблю. Подписывайтесь на наш канал. Это наш канал Саргонцев. Потому что будете вы потом еще тут вещать. Подписывайтесь, ставьте лайки, колокольчики, рекомендуйте знакомым. Всего вам желаю хорошего. И будьте здоровы. Все, обнимаю всех крепко.